Мы накоплен опыт в IT, агентство по отправке. Вот это все скомпоновали в школу. Получается, очень интересный опыт. Уехали в Европу, начиная от плиточника, заканчивая IT-курсами Да. с промежутком тамада. Мотивировать людей разговаривать на кыргызском языке. Альчики мы хотим внедрять, Бешташ, европейские, там, условно, американские вузы, они принимают после 12-летнего образования. Наши ученики в этом году умудрились на базе 11 класса поступить в эти вузы. Дорогие друзья, сегодня у нас очень интересный подкаст. Мы его снимаем в American European School. И с нами Алманбет Нарбаев, предприниматель и основатель American European School. Добро пожаловать в нашу школу. Всем привет, спасибо за приглашение. Алманбет, на самом деле образовательный бизнес очень перспективный в Кыргызстане. У нас много детей, у нас очень хорошая демография, у нас половина страны моложе 30 лет. Каждый год все больше и больше детей рождается. Расскажи, пожалуйста, как родилась такая идея открыть школу, как давно? Ну, я, наверное, расскажу все-таки общий опыт, потому что к этой идее я очень долго шел. Я, наверное, расскажу вообще свой опыт, вообще, как я к этому пришел. Начну, наверное, вообще с того, что я вырос в семье, мама у меня преподаватель, папа у меня госработник, всю жизнь работал на госслужбе. И, вкратце, наверное, начну с того, что я сам работал с 14 лет, каждое лето подрабатывал официантом, потом уже с 17 лет я начал работать в производственной компании «Акун» бухгалтером, то есть это был 3-й курс финансово-экономического техникума. На практике я уже остался работать, и 17-18 лет я там проработал. Далее в 19 лет я уже стал главным бухгалтером транспортной компании, которые в СНГ логистикой занимались. Далее в 20 лет я устроился на работу в аудиторской компании, очень большой опыт там получил. Потом прошел курсы палаты налоговых консультантов, уже в 21 стал налоговым консультантом. Параллельно занимался ликвидацией и открытием компаний, то есть юристом начал уже параллельно работать в этой же компании. Там очень большой опыт набрался. Банк «Центр кредит», казахстанский банк, ликвидацию представительства я здесь закрывал в Кыргызстане. Тоже большой банк, который в Казахстане. В 22 я уже работал в логистической компании, это Китай, Кыргызстан, услуга логистика с Китая, оптовиков Дордоя. Там я около года проработал. В 23 года, получается, у меня такой переломный момент был, я там более чем на 100 тысяч долларов попал, тоже долгая история там. И была свадьба еще, в общем, у меня все в один год. Было очень тяжело, пришлось там, чтобы эти деньги восстановить, там дом продать родительский. Скажи, пожалуйста, такой большой опыт у тебя, ты начал работать в раннем возрасте, а обучение... В раннем возрасте, потому что я после 9 поступил в финансово-экономический техникум. На 3-м курсе, когда нас отправили на производственную практику, мне было 17 лет. В феврале месяце я уже начал работать. Стажировка, потом на работу взяли. Меня, когда 18 исполнилось, официально оформили на работу. И исходя из этого, я начал рано работать, да. И около 5 лет, с 18 до 23 лет я проработал юристом, аудитором, в логистической сфере и бухгалтером проработал. И после, как такая ситуация произошла в жизни, тяжелая очень, потому что это буквально... Это в какой сфере был бизнес, в котором там такие большие это даже не убытки были? бизнес был, там это мой такой молодой опыт, с неправильными людьми. В общем, там рассказывать долго, в общем, на такую большую сумму я попал, и было тяжело, так как у меня свадьба через месяц. Тяжелые моменты, можно Свадьба сказать. такой очень актуальный вопрос, да. Да. Во сколько лет женился? Я в 23 года женился, 23. да, на 23 года женился. И в этом же году, получается, так получилось. Пришлось родительский дом потом продать. В общем, по факту была такая тяжелая ситуация. Я уехал потом... Чтобы покрыть долги, да, которые... пришлось продать да, родительский пришлось дом. продать, да. И я уехал за границу. То есть я понял, что в Кыргызстане сейчас на тот момент, учитывая свой опыт, я не заработаю больших денег. Были большие амбиции. Вообще хотел попасть в Америку через Европу. Там очень много всего. В общем, мы уехали в Европу. Благо там опыт, который у меня был, который я юристом работал, я открыл... То есть там такая история, я ее расскажу, наверное. Мы в Литве открыли компанию, на основании этого получили бизнес-визу категории D, которая дает право 365 дней находиться в любой европейской стране. Далее я костюм ШИМ одел по всем литовским юридическим компаниям. Я с Кыргызстана, давайте сотрудничать. Начал
высылать коммерческие предложения, вот как типа консалтинг, юридические услуги могут предоставлять, можем открыть вам фирму, вы можете получить бизнес-визу и так далее. И вот первое направление было такое, но это сразу ничего не получилось, мне пришлось, там, мы 3 месяца жили, деньги закончились. Ты предлагал открыть визу также? То есть, да, как я сам получил. Как сам получил? Да, я запартнерился для других из Кыргызстана? Для других из Кыргызстана, Казахстан, там, в таком роде. И отправил там коммерческие предложения, сидя дома условно. Ну, никаких ответов не было. Потом деньги заканчивались, пришлось, получается, устроиться на работу. Я там работал в Вильнюсе. Мы строили площадь, бывшую реконструкцию, площадь Ленина. Плитки ставили. Я проработал там, ну, неделю. Сам ты плитки ставил? Да, сам первая работа на стройке, получается. Получил аванс 100 евро, и как раз моя бизнес-виза вышла на 3-й месяц у супруги, там на 1-й месяц она получила, а мы хотели уехать дальше в Германию. И вот, чтобы вы понимали, у нас, я бы взял аванс, я помню, мне дали аванс, от семечек пакетик такой был, в этом пакетике он дал мне. Этим пакетиком мы в последний день купили билет на автобус, сели на автобус до Германии, там 2 часов ехать. Ну, я как мужчина, семейный человек, мне надо супругу кормить, себя кормить. На мыс был деньги занимать, как бы кому-то звонить, но уже уехал, там амбиции и так далее. Ну и когда я ехал с Литвы до Германии, 20 часов, я пересмотрел, там можно фильмы смотреть в этом автобусе двухъярусном. Я пересмотрел фильм «Погоня за счастьем» 3 раза. То есть я не спал эти сутки. Где Уилл Смит, да? Да, где Уилл Смит, Главный типа там остается сыном, вот, и я как бы себя подбадривал духовно, получается, внутренне. Приехали в Германию, в кармане 100 евро. Мы должны были вообще поехать в Гамбург, там знакомые были, должны были встретить, и там уже не актуально стало за 3 месяца. Мы просто тупо слезли на станции Берлин, в вокзале, вышли, ну такие, мы в Германии. Типа, я помню, еще подшутил, супруга, когда мы еще встречались, поступила на 2-ю магистратуру бесплатно в Германию, и говорит, вот, предложение, меня одобрили, я говорю, никуда ты не поедешь, говорю, нам жениться надо, поехать в Германию, говорю, как-нибудь полетим. Я и прикалываюсь, говорю, вот Германия, говорю, приехали. Да, и в кармане... По-немецки я не шпрехал, супруга знала в совершенстве английский, немецкий, по-моему, уровень B1 у нее был, плюс-минус, ну, разговорно она знала тоже. Мы находимся, если ориентировочно, получается, это Горького за Достоевского, точнее, юридический адрес это Бигматова 65, но это, получается, между Хараджарат и Кукджаром, получается, по Горького, получается. Здесь у нас 1-й этаж, это, получается, полностью административное здание, получается, 1-й этаж это фойе, кабинет директора у нас здесь, это ее достижения, повышение квалификации и так далее, сертификаты все. Здесь у нас, получается, кабинет тоже администрации и бухгалтерии, получается. Здесь дальше могу показать то, что в той области кабинет у нас получается учительская. Здесь, соответственно, преподаватели готовятся и так далее. На цокольном этаже у нас столовая, мини-спортзал тоже. И, соответственно, 2-й, 3-й, 4-й этажи у нас уже полностью все кабинеты, получается. Да. Там есть футбольная площадка, вроде в 50 метров отсюда, получается. Именно футбольное поле. Да, потому что у нас учатся тоже футболисты, которые... В клубе участвует Азия Гол, ездит на соревнования, получается, много у нас футболистов есть, здесь кружки тоже, вот футбола у нас есть, и там у нас 2 площадки, получается, футбольные зоны. Получается, здесь 500 учеников учатся. 2 здания, получается. На 3,5 квадратных условно, метров, да, в 2 зданиях. Да, в 2 зданиях. И со скольки до скольки учебный процесс? С 8 до 5, получается. В 5 они уже садятся на трансфер и, получается, уезжают домой. Получается, с 8:30 до 5 это полностью уроки все? Либо... Нет, с 8 до часу, получается, полностью основные предметы, получается. После часу-двух уже у них они домашнюю работу делают и, соответственно, ходят на кружки. В целом успевают ходить на 2 дополнительных кружка после обеда. До 5. Каждый день? Каждый день? Каждый день, да, каждый день. Какие кружки бывают? Ну, разные кружки виды, начиная от хореографии и так далее, футбола, баскетбола, шахмат, робототехники, IT-курсов, получается, ну, очень разный спектр. И один ученик может на сколько кружков записать? Ну, он успевает в день ходить на 2 кружка. Они могут, да, потом в течение года тоже менять кружки, получается. И... Получается, если выбрал кружок, то этот кружок каждый день, да? Ну, нет, они чередуются, получается. Чередуются. Да, чередуются. То есть в целом успевает на 2 кружка в день ходить, получается. Получается, тогда выбирает несколько кружков, да, выбирает и да, несколько кружков, да, получается так. Здесь разные работы, то есть, например, практические работы макета сердца. Вот здесь у нас почка, как они сделали, получается,
Мажеточник написано здесь, карта, здесь тоже словно как пищевая система работает, потом Это здесь ученики 9, ученики разные, здесь 10, начало от 10 первых класс, да? классов разные ученики. 8. Да, здесь, получается, потом ездили там в компанию Toy Boss, они экскурсию проводили. Написали, как она создавалась, компания. То есть мы стараемся тоже, чтобы мы своих учеников вывозили на разные такие мероприятия выездные. То есть Чтобы они проходят, видели не только да, теорию, но и да, ну и практику. практику тоже, да. Вот такие вот работы у нас тоже здесь есть. Здесь какие-то еще общие мероприятия. Да, мероприятия, тренинги проводят, дети сами проводят тренинги, какие-то, ну, разного формата тоже. У нас актовый зал есть дополнительно, но здесь проводятся более тренинговые, какие-то общие собрания проходят для детей и так далее. Вот. Классное помещение, просторное, Да, светлое. просторное, светлое помещение. Здесь, получается, у нас столовая полностью. На сколько человек? Там, я не помню количество, они посменно, получается, обедают, завтракают и полдник. Там, получается, у нас кухня, оттуда раздача идет, там они моют свои руки и, соответственно, приступают к пище, к обеду, к завтраку и так далее. Ну, вот такие вот у нас кабинеты, в классе по 20 человек максимум, и интерактивная доска у нас. Здесь у них сзади шкафчик, у каждого ученика есть свой шкафчик, где они могут все свое положить. Получается, в каждом кабинете кондиционер, видеокамера. Вот такие у нас вот кабинеты. Интерактивная панель. Да, она очень тоже важна Классно. для занятий. Ну и у нас лицевая часть кабинета получается с панорамным видом на горы, получается. Да, здесь вообще шикарный вид. Да, шикарный вид, особенно на высоких этажах тоже. Оказывается, удобно, да? Стулья специальные, они регулируются по высоте. Да. Младшие, для старших можно регулировать, получается. И под цвет мы тоже такие шкафчики заказали, чтобы по дизайну совпадало, получается. А это вот мебель специальная, да, школьная? Она Да, школьная регулируемая, получается, да. местного производства, либо это... Это зарубежное, да, Зарубежное. зарубежное производство. Ну и вот мы приехали, там мы еще с вокзала нам сказали, где Варшава-Страса, там гостиница, хостел, не, гостиницы сказали, типа дешевые. Приехали, выходим, там, ну, картина ужасная была, там бомжи лежат, там бутылки, вот эти... Это какой год был? Это был год 2017 год, по-моему, да, 2017 год. В общем, мы прошлись по отелям, самый дешевый, по-моему, стоил 80 или 40 или 60 евро. Потом мы нашли хостел по 15 евро за койку место. 30 евро ушел на хостел, 11 евро купили сим-карту, и на 9 евро мы пообедали. В кармане осталось 50 евро, пару монет. Я взял телефон и начал в этот день звонить. Там был сайт bedin.ru, русскоязычный сайт, где можно было найти работу. Я взял телефон, там стройка, есть опыт, там хоть любая работа. Дед Мороз, говорю, опыт есть, аниматором Планов работал. возвращаться в Литву не было Нет, сразу? никуда, все, Изначально... да, уже, да, надо было, да, что-то делать. И я нашел первую работу по телефону, мне сказал, окей, Дед Мороз, окей, тогда, когда можно приступить? Она говорит, ну, это было, по-моему, осень, говорит, в декабре. Я говорю, ну, окей. Потом нашел работу в тот день штукатурщиком гаража. Там, ну, дискомфортно было, потому что в хостеле, понимаете, разные люди живут. Я прям двухъярусная кровать, простыню закрыл, где супруга лежит, сам на второй этаж. Ночью там кто-то в туалет ходит. В общем, дискомфортно было. На следующий день встал, мне локацию скинули, поехал на объект. Я никогда не штукатурил, всю ночь еще смотрел YouTube, как там маяки ставить. Там, в общем, папе позвонил, говорю, пап, здесь вот так. Он говорит, ну вот так, там приблизительно тоже объяснил. Я вторые сутки нормально не сплю, получается. Вот, поехал. Ну, неделю объект закончил, получил деньги, потом мы сняли комнату. Сам работал или с Сам кем-то? работал, да, сам работал. Один работал, да. Штукатуром? Просто по Ютубу. Да, по Ютубу посмотрев, как учился, надо. да, начал штукатурить. Вначале не получалось первый день, он тоже понял, потом в конце чуть помогать даже начал, этот немец, да. И условно потом... Сколько заплатили? Порядка, по-моему, 500 с лишним евро там было, плюс-минус, да, если не ошибаюсь. Потом мы сняли, условно, я аванс заранее попросил, комнату за 500 евро. Хорошо, семья классная оказалась, там один молдаванин был, жена украинка была. И одну комнату мы за 500 евро сняли. Потом он говорит, пойдем ко мне на работу, у меня строительная компания, хозяин квартиры говорит, ну, хоп, говорю, и к нему потом устроился. Утром вместе просыпались, вместе ездили на работу, тоже плитки ставили. Вот, а мне еще нога болела, не знаю, из-за стресса или из-за чего, то что вот, ну, нога очень болела. Ну и вот так начал работать. Около месяца я работал, потом думаю, блин, что всю жизнь буду на стройке работать, ё-моё, сюда же не приехал на стройке работать. Потом я думаю, может, попробую себя в роли тамады. Ну, вроде бы я среди друзей там более общительный, такой, люблю, умею подшутить и так далее. Одел костюм, как обычно, у меня 2-3 костюма с собой взял. Пошел по ресторанам российским. Меня зовут Алекс, я же более на русского похож, там тоже внешностью, необычная внешность.
Вот. Говорю, меня зовут Алекс, я приехал из Москвы, 2 года работал тамадой в Москве. Говорю, вот у вас проводится ли мероприятие или нет. Там меня бортанули везде. И один ресторан, я название забыл. Окей, говорят, выход 500 евро. Я такой, ох, блин, потому что на стройке мне платили где-то 1300 или 1400 евро в месяц. Да. У меня получается 500 евро на квартиру, 300 евро на продукты. И потом мы еще записались на курсы, кстати. То есть супруга такая тоже тяжело было, хоть и с дипломом АУЦА, она Академию ОБСЕ заканчивала. В АУЦА тоже она поступила там 100% грантом, стипендию получала. Тяжело было экономистам устроиться. То есть там в основном требовались медики, айтишники. Вот. Потом мы решили переквалифицироваться. Я в эту идею не поверил. Супруга говорит, ну пойдем сходим там. Израильская компания открыла, по-моему, что-то такое, филиал свой в Германии, русскоязычный, на русском языке будет обучение IT. Обучение, по IT-части. Да, IT. Я такой, ну пойдем, короче, пошли. Подожди, карьера тамады как? Я что-то ушел туда. И вот самое смешное, короче, они согласились потом. Я-то как, без подготовки, ну там выучил, в Ютубе посмотрел, как там русскую свадьбу проводить. Там свадьба 50 человек, по-моему, была. Ну, я за 15 минут, за полчаса раньше пришел, наушники одел, выучил там вступительные, и все, и по-кыргызски там все наши, ну, я на свадьбе уже много бывал, и вот эти все игры, конкурсы, короче, начал устраивать. Заработал 500 евро, понял то, что это не мое, ну, как не мое, я понял то, что, ну, тамадой что-то не вариант. Я инвестировал в этот проект с тамадой, 160 евро купил классные туфли, названия Бугатти были в торговом центре. Они до сих пор у меня стоят, как память об этом опыте. Параллельно, получается, я работал на стройке, попробовал тамадой. Вечером мы ходили на курсы IT, 3 раза в неделю по 2 часа учились. То есть днем я в такой одежде. Там в Германии принято на работу ходить в рабочей форме. То есть ты грязный, там, у тебя колени грязные, садишься в метро. Вечером также домой приходил, переоделся в костюм, чувствовал себя нормальным человеком, ходил на курсы. И через месяц, почему я приостановил стройку, вдруг мне на почту пришло уже оповещение, вот что за вас, как вы можете открыть. Нам нужно было тоже сделать визы годовые. Типа. Я был посредником между компанией, которая с Кыргызстана, например, с Казахстана, и между литовцами. Находясь в Германии, они отправляли предоплату, я в Литву, они делали приглашение, все документы открывали и отправляли, чтобы приехали, получали так бизнес-визы. Ну и через месяц уже начали деньги хорошо капать, там-то никакого труда не было, это я был, грубо говоря, посредником вот этих услуг, и заработал, в принципе, хороший капитал небольшой. А как тебя находили? Я-то отправил коммерческие предложения всем туркомпаниям, визовым агентствам, кому это интересно, и вы начали отвлекаться. То есть люди, людям нужно открыть компанию или годовые бизнес-визы сделать, категории D. Понял. Ты в основном был как в B2B-сегменте? Да. Работал я с другими компаниями. Да, и вот так. Ну, потом этот канал через год-два уже накрылся, то есть уже они не давали, походу, миграционная служба поняла то, что они только ради виз это делают, и это... Вот так вот потом прекратилось это дело. Ну, в течение года мы хорошие деньги я там заработал. Ну, условно, там маржа была где-то в начале 500 евро на одну визу, а в одной компании 3 человека можно оформить. То есть за одну сделку можно было 1500 евро заработать. Далее потом как раз уже Новый год. Мне та девушка звонит, латвийка, говорит, вот так, вы же помните, созвонитесь, давайте встретимся, скоро Новый год. Костюмы купим на Деда Мороза. Я такой, ну ок, почему бы и нет. Как бы у нас такая этот менталитет, у себя на родине стесняешься работать, а за границей как бы пофиг, типа, ну, условно можешь. Я пошел работать Дед Морозом, один день заработал, 800 евро, мы после 12 ходить начали до 5 утра. Тоже как бы прикольный опыт, поработал Дед Морозом. Но это именно в новогоднюю ночь? Новогоднюю только ночь. Ну, как бы это тоже для меня это такой прикольный опыт был. Потом мы договорились с IT-академией, где мы учились, получается. Я говорю, давай. А сколько стоило обучение? Обучение стоило 350 евро в месяц на человека. 700 евро мы оплачивали в месяц. Каждый день были курсы, да? IT-курсы? Нет, 3 раза в неделю по 2 часа было. И, соответственно, мы потом директором этой академии говорю, вот так, давайте мы в Кыргызстане откроем, вы дадите вашу программу, и, соответственно, мы будем еще вам тоже специалистов. Они нуждались в Германии тоже, и IT-компании, они продавали вообще хорошего айтишника по иной сумме. То есть, после, которые закончили эти айтишные курсы? Да. Я говорю, давайте мы тоже будем обучать в Кыргызстане, и будем отправлять вам в Германию, условно, вот такие. Потом они полностью дали свою программу нам,
Мы, получается, приехали в Кыргызстан, открыли... Получается, проработав в Германии, сколько вы проработали? Мы год были там, год, да, год жили в Германии, да, год жили в Германии. И вот. на IT-курсах сколько месяцев учились? Там 9 месяцев было обучение. Не поработали потом айтишниками? Нет, потом нет, решили я даже вернуться? не доучился, если честно сказать. Супруга почти доучилась, я не доучился. Я более как учился, чтобы понять, что такое IT, как вообще эти коды писать. Я понял структуру, то, что это каждый человек может, если, ну, главное, усилие, да, и концентрация. Вот. И потом мы приехали, открыли Айтиран академию в Бишкеке, получается, и уже потом ее масштабировали, грубо говоря, в 6 странах до пандемии. Получается, очень интересный опыт. Уехали в Европу, начиная от плиточника, заканчивая IT-курсами, с промежутком Тамада, Дед Мороз. Строитель. Да. Через год приняли решение вернуться, получив такой крутой опыт. И сразу же открыли такие же IT-курсы по немецкой модели, получается. Я еще забыл, извиняюсь, добавить, то, что мы не только IT, мы еще начали ходить по всем университетам и узнавать, как туда можно поступить. То есть мы более чем 100 университетами переговоры вели, и как можно поступить к ним. Есть платные курсы, то есть они языковые, поступают языковые курсы, и потом можно в Германии, если немецкий знаешь, бесплатно учиться. Насколько я знаю, в Германии высшее образование бесплатное. Да, высшее, если знаешь национальный язык немецкий. Причем даже для иностранцев. Если иностранец в немецкий университет поступает, то это то же самое бесплатно. Чехия. То есть если чешский язык знаешь, то там. И мы, соответственно, на этой почве мы сотрудничали с агентствами, помогали поступать в европейские, чешские, немецкие, вот эти все вузы, получается. Это тоже было агентство по отправке, получается. Это уже после, как это вернулись. Параллельно, в течение, после, да, ну, в течение года, как мы уже переговоры провели и так далее. В общем, приехали, вот агентство было по отправке, потом IT, академию мы открыли, Айтиран. Вот. Потом пробовали здесь, еще я открывал туризм. Я хотел еще, мне было обидно то, что когда в Европе говоришь, я с Кыргызстана, они где это, что за страна, я потом всем YouTube показывал, типа, мне не лень было вот так показать всем, вот это Кыргызстан, у нас красная, красивая страна. Я захотел заняться туризмом, то есть я приехал, еще начал изучать компании, там название забыл компании, которая топовая была в Караколе, которая у них своя база, как название было? Аксай Travel. Аксай Travel, да, они самые топовые были. Потом я общался с такими компаниями, у которых оборот около 300 тысяч долларов, как они работают. И начал снимать с 7 областей контент. Потом ходил на выставки, которые ITB Берлин была выставка туристической компании, там раздавали визитки, потом хотел вот... Именно туристическая в плане, которая привозит иностранцев в Кыргызстан. Да, хотел этим заниматься. Ну, я слишком был амбициозен, туристическая компания, я потом подумал, если чтобы у них охранность, ну, как бы, сохранность, как бы, безопасность была, я думал, открою-ка охранное агентство. Чтобы в случае чего было сопровождение. То есть открыл охранное агентство Токмок Security. Я сам как бы с Токмака. То есть это все параллельно в течение 1 года. Я там охранное агентство, потом пришли там ребята тоже, давай кафе откроем токмакские. Потом я туда инвестировал в кафешку, там туристическую компанию открыли. В общем, много чего параллельно. Инвестировал деньги, которые заработал уже да, в Европе, условно, да. Вот эти... Почему ты вернулся? Получается, ты какую-то сумму уже заработал и... Понимал, что можно вернуться в Кыргызстан и развивать бизнес в Кыргызстане. Да, я думал, направление это первое IT, второе туризм, третье это визы мы помогали делать. Ну вот по вот этим направлениям я думал, буду мостом, что я видел, ну образование, агентство, то, что можем отправлять. И, конечно, на родине классно, потому что, не знаю, кто был за границей, все хотят, мне кажется, вернуться к себе на родину, потому что это классно жить у себя на родине. Много чего перепробовали, около 10 направлений, ну и основной фокус мы сделали на IT. Академию мы ее в 6 странах открывали. Это какие страны? Это Таджикистан, Казахстан, Россия до пандемии, потом в Арабских Эмиратах и в Америке там буткемпы делали. Вот, до пандемии, получается. На данный момент только Таджикистан работает, и в Кыргызстане сейчас в Аше и в Джалабаде. Год назад мы открыли там тоже. Приезжал и президент Садан Нургоджевич на открытие Айтиран Академии. Плюс колледж, там IT-колледж, инновационный колледж IT и бизнеса. На данный момент, в прошлом году мы открыли Джалабад. Мы решили развивать регионы в сфере IT, вот, и потом полностью, полноценно уже вкладываться в образование. То есть мы накопленный опыт в IT, агентство по отправке. Вот это все скомпоновали в школу, то есть, да, то, что накопленный опыт. И таким образом мы открыли American European School. В каком году? Это было 2021 год, после пандемии. Хотели вначале в Америку попасть, были планы еще тогда там на траке ездить, охота было, там большие деньги зарабатывали там в те года.
18-19 года, 17-16 года, мы поехали в Америку, чтобы сделать второе гражданство сыну, чтобы он без проблем мог путешествовать, потому что американский паспорт дает возможность 188 стран путешествовать без визы. Вот так мы первого ребенка родили в Америке, потом должны были уехать, и в в марте 15-го локдаун, границы закрываются, а мы должны были в апреле улететь. И нам пришлось там еще остаться чуть ли не 9 и 10 месяцев в Америке. Было тяжело контролировать все это, потому что мы в Алмате там отремонтировали офис. Это был офис бывший Юфрейм, Юстади, у них курсы были, вот эти блогеры здесь, Юфрейм, Юстади. Они закрылись, и мы это здание взяли, там 550 квадратов, по-моему, отремонтировали от потолка до верха. Под IT-ран. Под IT-ран, да. И я забыл подписать договор. Ну, просто подписать, ну, как бы вроде на доверие, мы там тоже энную сумму инвестировали. То есть в момент пандемии чуть ли не обнулились, было тяжело, то есть, потому что там тут пандемия всех застала и в России врасплох, тоже мы аренду не могли вытягивать, там очень дорого в Москве снимать. Потом, после пандемии, мы закрыли эти филиалы и сфокусировались уже в Кыргызстане. А все филиалы в 6 странах сами управляли, да? Это сами были управляли, не франшизы, это... Нет, сами управляли. Нет, в Таджикистан мы как франшизу отдали, но в конечном итоге вот, хотели протестировать, но это тяжело, кажется, контролировать, и потому что я смотрю многие курсы, если только свою программу не подвязал бы под IT, и чтобы ты мог доступ забрать, а мы просто делились, обучали их преподавателей, вот, и вот так мы, Таджикистан только франшизу сделали, ну, потом, как бы, он так работает, да. А вот таким образом в 2021 году открыли школу, American European School, там у нас, получается, мы первый год брали только до 8 класса, хотели сами подготовить до 11 и их помочь поступить в зарубежные вузы. А откуда пришла вообще идея? Почему именно школа? Почему следующий шаг был открыть школу? Не знаю, может, ну, то, что мы в образовательной сфере начали работать, IT-курсы же были. Какая-то такая мечта была открыть школу, то, что, может, сын преподавателя, может, кто-то вот в этом плане повлиял. Ну, какая-то мечта была, открыть школу, типа. Во-первых, это социальный вклад, это отличная карма, потому что я думаю, то, что мама столько детей, она в школе работала всю жизнь, помощь, ну, ее хорошая карма и нам передалась, то, что папа работал в он сам работал в налоговой службе. Я финансистом проработал, 5 лет, тоже хороший опыт благодаря отцу. Отец тоже у меня, ну, примером был, потому что он после развала Советского Союза тоже в Россию ездил, работал, сам в России уехал, поступил. Русского языка хорошо не знал, год отсрочку академически взял, чтобы русский язык хорошо выучить. Работал там тоже строителем, кирпичи клал. И вот у меня папа такой, тоже какой-то стимул давал, то, что он сделал. Я говорю, я что, не могу, как папа, тоже за границу уехать. И вот благодаря тоже вот такому воспитанию, наверное, то, что мама педагог, папа такой у меня строгий папа был, я в семье младший. Да, очень. И учитывая то, что я в Токмаке вырос, там, понимаете, в те годы тоже очень много, ну, хулиганом был, могу так сказать. Я хорошо не учился в школе, чтобы вы понимали, да? Вот. И, ну, благо, потом я начал уже повышение квалификации, книги читать, постоянно подкаст смотреть, аудиокниги, и в это все помогло мне потом в сфере бизнеса развиваться, потому что фэкапов было тоже много. Вот. Ну и в конечном итоге для себя, можно так сказать, миссию понял, что хочу развивать образование, открыли школы, 2 школы, и потом колледж открыли вот в Джалабаде, планируем тоже открывать школы также, готовы к сотрудничеству, так как сейчас многим строительным компаниям, когда земли дают, им тоже говорят, чтобы они школу построили, мы тоже открыты предложением работать. Да, обязывают строить соцобъекты, детские сады, да, школы. Детские сады, да, мы тоже готовы, может, даже на аренде или совместно строить, помогать, в общем, на разных условиях тоже готовы развиваться с другими тоже людьми, которые хотят школу строить, да. Это очень хороший вклад, так как школ очень мало, и чтобы это, ну, нехватку уравнять, очень много лет нужно и очень много усилий. Можно так сказать. Ну и вот я, наверное, возвращусь к тому, как школу открыл. И вот могу похвастаться, то, что в этом году первые наши выпускники, 11 класс, они, получается, их 23 ученика было, 11 А класс. Из наших учеников попали в топ-50, лучших учеников получила золотой сертификат. Из 80 тысяч учеников, которые после 11-го сдавали ОРТ, вот мы попали в топ-50. Вот. И остальные, некоторые поступили в бишкекские вузы, и остальные поступили в американские, корейские, японские, европейские, в Канаду, да, там много кто в разные университеты поступили на грант. То есть это самое главное,
чем можно похвастаться, что они поступили на грант. Многие поступили даже с проживанием бесплатно, некоторые с питанием. Вот, то есть это хорошую работу мы проделали. Вот. И мы еще сами, как социально ответственные люди, мы еще даем гранты до 100%. Вот у нас в этом году 43 ученика, у каждого разные скидки, до 100% есть, которые получили у нас 100% грант. И есть даже уже, я в прошлый раз показывал я одну ученицу, она будет блог, как она хочет поступить в American European School, какие она скиллы нарабатывает. И вот люди готовятся летом, у нас летом проходит тестирование и могут получить грант до 100%. То же самое и здесь, и в Джалабаде тоже мы даем возможность получить 100% грант, если пройдут тестирование, получается. Сейчас мы приехали во вторую школу, это новая школа Kyrgyz American School. Алманбет, расскажи, пожалуйста, чем она отличается? Да. Ну, Kyrgyz American School отличается от American European School тем, что у нас дополнительно 5 раз в неделю будет проходить кыргызский язык. Ну, цель, чтобы дети хоть на хорошем бытовом уровне могли разговаривать на кыргызском языке. Дополнительно еще есть кружок, где будут проводиться разные игры. Это как альчики, бешташ, очень многие наши национальные игры будут проходить в плане интерактивной игровой форме, чтобы детям было интересно. И то есть задача, чтобы они не забывали про нашу культуру. И исходя из этого мы открыли Kyrgyz American School. При этом это получается как отдельная, да? Отдельная школа, да, это отдельное юридическое лицо, да, это отдельная лицензия. Да, соответственно, это все так же, да. На первом этаже у нас расположена, получается, столовая, с левой стороны, получается, справа у нас это презентационный класс, где консультируют родителей, и, соответственно, кабинет бухгалтера и директора, получается. Цокольный этаж, получается, у нас, как он идет, как актовый, спортивный зал, и еще на улице у нас футбольная площадка. Вот. И остальные 2, 3, 4 этаж, это у нас уже учебный кабинет, получается. Того с нулевым этажом у нас 5 этажей здесь получается. Ну, интересная локация еще, она так стратегически возле АУЦа. Да, возле АУЦа, здесь горы, School, да, здесь 400 метров находится АУЦа, здесь у нас горы, чистый воздух тоже. Ну, вот. А почему, допустим, раскручивать новый бренд это всегда сложнее? European American School уже есть определенный бренд, доверие, уже 5-й год на рынке, и под новым брендом открывать это дополнительные затраты, и лицензия как раз, и новое юридическое лицо. Здесь, видите, все-таки хотелось то, что уклон будет на кыргызский язык, и исходя из этого, все-таки в названии самого American European School там ничего кыргызского нет, а здесь вот, исходя из того, что акцент у нас будет на кыргызский язык, вот, исходя из этого, мы не побоялись то, что надо будет заново это все раскручивать и так далее. Цель масштабировать это тоже филиал Kyrgyz American School и в регионах, и дополнительные тоже. То есть, так что сама идея, чтобы мой сын сам будет тоже учиться именно в этой школе, потому что он кыргызский язык не знает. Вот, исходя из этой проблемы... Получается, все наработки из European American School вы здесь будете их также использовать, да, но то плюс же самое. Еще больше упор на кыргызский язык и на кыргызскую культуру. Да, кыргызскую культуру. Сама задача была, идея в том, что мой сын, например, 5 лет, 5,9 уже, почти скоро 6 будет, он на кыргызском не понимает, не разговаривает. И это проблема у всех, мне кажется, у многих, потому что YouTube, их игры, все на русском языке, и мотивации у них нет кыргызский язык учить. И, соответственно, хоть в этой школе я хочу хоть какое-то количество детей могут хоть на бытовом языке разговаривать на нашем родном языке. Получается, Kyrgyz American School будет с 1 по 11 класс. По 11 класс. А American European School то же самое. Но вначале вы набирали детей... По 8 класс. По 8 класс. Да, то есть мы набирали с 1 по 8, и вот эти 8 класс, который был, мы вот подготовили до 11 класса и, соответственно, показали результаты. Сейчас какое количество учеников в American European School? В этом году рассчитываем, здесь у нас 2 здания, получается, где-то 3250 квадратов. Мы рассчитываем плюс-минус до 500 учеников в этом году набор сделать, получается, да. Помещение в аренде? Помещение, да, помещение в аренде, да. Kyrgyz American School на какое количество? Там где-то на 380 учеников, плюс-минус где-то, на 380 учеников. Сейчас набор уже идет? Сейчас набор уже идет, да, с 1 по 10 класс мы набираем уже в Kyrgyz American School, да. Там тоже проходит сейчас со 2 класса по 10 тестирование проходят. Те, кто хотят, могут пройти тестирование, получить дополнительные скидки и на основании этих скидок записаться и учиться, получается. Круто, круто. Можем более детально поговорить про такой школьный бизнес? У нас население в Кыргызстане 7 миллионов человек, а в Белоруссии население 10 миллионов человек. Но представляете, в Кыргызстане в 2 раза больше учеников школьного возраста, чем в Белоруссии. Хотя население выше, в Беларуси в 2 раза меньше. В 2 раза меньше, потому что у нас очень крутая рождаемость, много детей. И каждый год у нас увеличивается
рождаемость кыргызстанцев становится все больше и больше. Поэтому школа — это такой бизнес, когда клиентов каждый год становится все больше и больше. И все больше рождается. Также еще школы освобождены от налогов. Это просто такой бизнес, где минимум налогов. Да. Как раз мы обсуждали школы. Основная часть школы — это не ОСО, а как учреждение. Учреждение. Комплекс, да. Некоммерческое Да. учреждение. Ну, как и в Казахстане. Правда, в Казахстане вот эти дают субсидии, по-моему, до $900 на ученика. Даже при строительстве тоже они, по-моему, помогают. Если не ошибаюсь, 50% потом государство типа восполняет что-то такое тоже, чтобы школы больше возмещает открывались. в виде будущих налогов. Вроде бы, да, вроде бы. Вот. И как я могу сказать такой цитатой, как Маргулан спрашивает, какой актуальный бизнес в 21 веке? Он говорит, это школа, говорит, потому что школа не облагается у нас налогом в Казахстане, и, соответственно, можно инвестировать в разные другие проекты. То есть у нас то же самое. То есть мы сейчас открываем школу, открыли школу, мы, соответственно, реинвестируем ее в другие школы. Сейчас планируем тоже строительство школ. То есть и у нас только подоходный соцфонд и налог на мусор. Вот у нас 3 статьи, а сами от налогов мы освобождены, получается. Вот. Круто. Единого налога нет, Да, НДСа тоже нет. нету, да. Это очень дает хорошую возможность от государства, большие возможность, чтобы открывали школы, получается. Соответственно, государство активно идет навстречу, да, чтобы сфера образования развивалась, и каждый мог получить достойное образование. Достойное образование, да. Если брать цифры, ты говорил, American European School, какое количество будет учеников? Ну, где-то около 500 планируем, рассчитываем. Ну, чек, условно, 4000 обучения, $600 питания. Ну, плюс-минус где-то... В год. Да, 4000... да. 4600 получается Да, с питанием. 4600, да, ну, это плюс-минус там до $2 миллионов, по-моему, будет условно выручка. Общая выручка. Да, плюс-минус будем рассчитывать, ну, 1,5–2 миллиона условно. А для обучения 500 учеников какое количество персонала? Около Учителей? 100. Около 100. Да, 80–100, я думаю. Ну, где-то 80 или 90. У нас общий на 3 объекта, говорю, ну, Джалабад, вторая школа, эта школа. Плюс-минус, по-моему, больше 150–200 в этом году будет количество штата. Это начиная от охранников, технички, преподаватели, повара, официанты, часовики, которые приходят, и, соответственно, администрация и так далее, получается. То есть... Если говорить про рентабельность, то, получается, из выручки порядка 2 миллионов в год. Ну, какая расходная часть? Ну, я думаю, здесь в зависимости от, например, у нас аренда. Это большая статья расходов. Если кто-то захочет построить школу, то есть, соответственно, вы себя понимаете, то, что аренда сейчас бешеная. Вроде от 10 до $50, что ли, вышло за квадратный метр, в зависимости от локации. То есть огромная статья расходов у нас уходит на аренду. И, соответственно, у нас маржинальность не такая, если рассчитывать расходы, чтобы нам реинвестировать в новую школу, не сильно большая. Но если построить свою школу на своей земле, соответственно, то там маржинальность, не знаю, ну, может вырасти в зависимости от... Ну, здесь все-таки можно варьироваться от штата преподаватели. Какие преподаватели, дорогие, недорогие. То есть, ну, исходя из этого, если свое здание и своя земля, то разница может быть даже приличная, да, если так посмотреть. А если говорить про окупаемость, какие вложения для к примеру, открытия если, школы? скажем, за $2 миллиона построили школу, условно скажем, то плюс-минус, я думаю, чтобы окупить эти инвестиции, ну, 2,5, скажем, да, плюс-минус, 1,5–2,5 вместе с участком в зависимости. Да. Ну, я думаю, до 5 лет это можно без проблем окупить. То есть в зависимости, здесь самое основное — это набор. То есть если, соответственно, в школе очень мало учеников, то, соответственно, расходов-то много. У нас статья как идет? Преподавателя ты не можешь уменьшить, если там количество учеников в классе меньше. Если у тебя 20 учеников в классе... Сейчас у вас сколько учеников в классе? Ну, в классе до 20 учеников. То есть если у тебя будет 5 учеников, то, соответственно, это плохо. Конечно, себестоимость возрастает. Да. И, соответственно, исходя из этого, ну и выходит сумма. То есть тем больше у тебя школа заполнена, тем быстрее ты окупишь. Можно и окупать 10 лет, можно окупать и 15 лет. Ну, в среднем, если брать показатели American European School, в аренде. И, соответственно, вложенные средства, именно если помещение в аренде, то окупаемость. Ну, я просто даже сумму плюс-минус аренды. Вот у нас аренда, мы здесь здание, получается, сами ремонтировали. У нас арендное условие было в договоре, то, что мы там первый год аренду не платим, но мы сами делаем ремонт, потому что вот это здание было, она незаконченная, мы плоть от фундамента этого, ну, в общем,
Да, все было практически под внутрь. самоотделку было. Да, полностью сами делали. Вот, это тоже вплоть до отопления. Ну, очень много расходов выходит, но в среднем, ну, посчитайте, например, 10 или $8 за квадратный метр. Если 3000 квадратных метров, там, 8 или 10 долларов, это около 300 Да, да. тысяч долларов уходит в год только на аренду. Мгм. А если ты сам это здание строишь, то, я не знаю, за 1,5 миллиона, то есть здание само за себя окупает, ну, плюс-минус за 5 лет, можно так математически посчитать. Мгм. Конечно, капиталовложения большие, нужно, чтобы школу открыть. Но, мне кажется, многие тоже, кто школу открывает, они начинают то с аренды потихоньку, и Мгм. потихоньку все приходят к тому, то, что хотят свою флагмановскую школу построить и так далее. Ну, тоже мечта. Сейчас мы планируем уже, надеюсь, в этом году начнем. У нас тоже с разными партнерами, тоже строительным компанией переговоры ведем. И с такими ребятами, у которых земли есть, где можем построить. Ну и хотим тоже вот у государства обратиться тоже, чтобы нам земли тоже дали для строительства школы. Вот эти переговоры сейчас мы ведем на данном этапе, чтобы свою школу построить, ну, большую, полноценную, классную, хорошую тоже. По поводу школы, вот Асхат Абжанов тоже недавно у себя официально на страничке, он в Казахстане открыл школу в Алматы, по-моему, и он, ну, в минус ушел. То есть ему пришлось... Он является известным психологом, да? Психологом, он детский, по-моему, психолог, если не ошибаюсь, детский, по-моему, психолог, вот, как правильно воспитывать детей, на что обращать внимание, в общем, и он открыл школу, и, соответственно, по-моему, минус 200 тысяч долларов он в долгу остался, преподавателям не смог зарплаты выплатить, там, отпускные и так далее, в Да, общем, у него тяжелая ситуация, он открыто это говорит, вот у меня долг, там, 80 миллионов тенге, по-моему, что-то такое он сказал. И я сейчас делаю, чтобы это все закрыть, как бы. То есть молодец, молодец то, что открыто все это говорит, принимает это. И, то есть это тоже не каждый, мне кажется, может. Это очень тоже любой большой бизнес — риск. это большие риски. Да, большие риски. 90% в Да. среднем бизнесов закрываются первые 2 года. Да, И это даже точно. если то же самое, там, если взять ресторанный бизнес, если вы супер крутой шеф-повар, это не значит, что вы будете успешным предпринимателем и откроете супер крутой ресторан. Мы тоже пробовали Да. кафе, я же говорю, прогорели, там, 8 месяцев, год Мгм. пробовали, потом минус-минус, аренда, там. Ну, И... поэтому тоже понятно, что школа тоже, да, если вы Да. хотите открыть школу, не факт, что она будет прибыльной Да. и не закроется. Это Ну, я думаю, лучше безусловно. проконсультироваться, потому что перед тем, как открыть школу, я прошелся по всем школам, Мгм. то есть, которые существуют. Я пришел как клиент. Я обращал внимание, где как консультируют, где что как объясняют. И, соответственно, я понял, где что как бы. И мы отличались 4 года назад, то, что у нас отправка есть за рубеж. Мы готовим, кстати, с 8-9 класса. У нас есть отдельная команда, есть school-counselor, который отдельно готовит, как SAT сдать, подготовка к TOEFL, IELTS, получается, и как правильно писать мотивационные письма, проекты делать, чтобы поступить в зарубежные вузы. То есть вот это было отличие наше. Сейчас также Сейчас консультируете, да, помогаете? это 8-9 класс. Мы отдельно, помимо всего образования, кружков, еще отдельно готовятся к поступлению в зарубежные вузы. И родители мы просим, чтобы они заранее выбирали вуз или страну, куда они хотят. И мы уже с 8-9 класса начинаем их готовить, получается. Круто. Чтобы они туда именно попали, получается. Вот. Какие еще есть отличия в American European Ну, у нас School от IT-ран, остальных школ? получается, курсы преподавателя IT-ран преподают профессионально, и, соответственно, к окончанию школы они Получается, более углубленное изучение IT-направления. Да, более углубленное изучение IT-языков программирования, получается. Вот. Ну, и хотел подметить то, что мы вот уже 2 года назад тоже мы уже хорошего опыта накопились и помогли, консультировали в сфере образования, систему поставить. Может, слышали тоже, знаете, в Джалабаде открылась Академия Барселона. Да, Мы были очень рады помочь. Получается, мы на начальном этапе первые 4 месяца полностью выстроили систему образования, структуру, как это все работает. Получается, нам было приятно участвовать в таком проекте. Это даже международный проект Барселона, как бы, да. Вот там тоже мы помогали. И открыты тоже другим компаниям, те, кто хотят школу открыть, мы тоже можем на уровне не только партнерства, но можем как, не знаю, консультации или что-то в этом роде помочь. И всегда рады помочь и сотрудничать тоже в этом плане. Какие минусы есть именно в этом бизнесе, в школьном бизнесе? Ну, во-первых, я посидел, у меня не видно седые волосы. Я после первого года открытия школы я посидел. Если приблизительно так близко посмотреть, у меня уже очень много седых волос стало. Вот, могу сказать, это тяжелый по-своему направление, потому что, ну, не знаю, я сам более самокритичный человек и пытаюсь таким не быть более, да, но очень много ответственности. Ты понимаешь, что тебе родители отдают своего ребенка, они полностью доверяют тебе, и чтобы оправдать эти все надежды, соответственно, ты полностью уходишь в операционную деятельность, подбор кадров, вплоть до кухни, как что это работает, время, вовремя ли подали, горячая еда или не горячая еда, то есть постоянно проверки надо делать, аудит небольшой такой вот, и это тоже
очень бывают разные родители, бывают, которыми конфликты бывают из разных ситуаций. Тоже у нас опыт был. Мы там отчисляем детей за дисциплину. То есть я внедрил, это в финтехе тоже было. Опоздал, отчисление, пропуски, отчисления по хулиганию могли отчислить. И, соответственно, у нас то же самое. Первое предупреждение в письменном виде, второе тоже, третье уже мы автоматически расторгаем договор и просим, чтобы они нашли другую школу, получается. Были дети чиновников, мы отчислили в никакую. Приходили проверки нам с Министерства образования, санэпидемстанции. В общем, мы вот такие вот чуть в этом плане мы пытаемся дисциплину держать. И в некоторых школах тоже бывает то, что больше родителей лояльнее, а иногда бывает, преподаватели могут загнобить, типа, клиент важнее. Я думаю, что все-таки надо более равноценно, справедливо смотреть, потому что бывает, разные родители, слишком капризные бывают, более адекватно смотреть на ситуацию, быть справедливым, потому что, учителя тоже это люди, у них тоже бывают разные моменты, и ценить тоже учителей. У меня мама педагог, в этом плане, да, у нас хороший коллектив, хорошая команда. Хочу еще поблагодарить всех преподавателей, всю команду, потому что благодаря нашей команде мы хорошо развиваемся, работаем. Как раз затронули эту тему преподавателей. Какая сейчас средняя заработная плата у преподавателя частной школы? Она варьируется, можно сказать так, в зависимости от квалификации, часов. В среднем да. около 70-80, от 50 до 120, до 120 тысяч сом. Да, то есть до 120 тысяч сом. Круто. То есть я рекомендую молодежи поступать на преподавателя. Раньше это было не актуально, но сейчас это очень сильно актуально. Большая нехватка педагогов в начальных классах, физико-математиков тоже очень большая тоже нехватка. Каких специализаций больше всего не хватает? Даже русоведов не хватает. То есть, с английским, наоборот, меньше проблем. Преподавателя английского можно больше найти, нежели там физика-математика, химия, биология, русоведы элементарно. Преподавателя хорошего начальных классов. Наше поколение, кто 80-е, 90-е родились, условно, мало кто поступал, наверное, на гуманитарность, на преподавателя и так далее. Я рекомендую, чтобы поступали, потому что у них есть отпускные, они могут летом отдыхать, получают отпускные, во время каникул осенью, как весной. выглядит фонд заработной платы преподавателя? Потому что каникулы длинные летом. То есть зарплата есть. как выплачивается? Отпускные получается. И штатных сотрудников. И вот здесь подметить хочу, у них осенью есть каникулы, они могут условно чуть прийти, поработать и зимой, то есть три каникулы есть, еще и летом каникулы. То есть я не знаю, это, конечно, энергозатратно, это преподавателем быть, это постоянно надо говорить, это много энергии отдаешь. Но я считаю, это благое дело, и мне кажется, Всевышний каждого преподавателя награждает по-своему. И мне кажется, это я бы сам мечтал даже, когда я в финтехе учился, я думал, у меня были 3 цели, можно их расскажу, да? Да. Такие 3 цели. Нас на 3-м курсе в начале года написали, попросить 3 цели, и это винетки, они потом напишут с фотографией. Я написал первую цель, успешно закончить финансово-экономический техникум, потому что могли очистить за драку или там еще за что-то. Второе, стать высококвалифицированным специалистом в финансовой сфере. Я проработал бухгалтером, юристом, налоговым специалистом и так далее. То есть это важно писать. И третья цель была уехать за границу и открыть свой бизнес. То есть я понятия не имел свои там 16-17 лет, то, что я вот побываю там в 30 странах. Эти все 3 цели я выполнил. Это цели были на 10 лет. Когда я учился, я думал, я вот когда там уеду за границу, стану бизнесменом, я хотел в АУПКР преподавать там, не знаю, бизнес-менеджмент и так далее. У меня была мечта там работать бизнесменом и после обеда приходить там преподавать. То есть, и, не знаю, то есть это все пришло к тому, что я все-таки открыл школу. Мы планируем тоже в Бишкеке открыть еще один колледж, бизнес-направление и IT, получается. Хотим пригласить потом спикером или резидентом. Круто, колледж отлично, будем звать, отлично. надеюсь, Да, у меня тоже есть мечта, потому что не хватает бизнес-знаний, тоже активно делюсь знаниями, и на самом деле очень много крутых бизнесменов, но начинающим предпринимателям очень сильно не хватает знаний. Поэтому это прям тоже моя мечта — открыть бизнес-школу. Как-нибудь, может, как-то коллаборацию классно сделаем, можно сказать, в будущем. Можем еще сразу как раз обсудить, сейчас много дискуссий идет по поводу 12-летнего образования в школах. Вот хороший вопрос, потому что многие путаются, даже я сам путался. Я помню, первый раз участвовал, когда еще министром был, по-моему, Алмаз Бишеналиев. Бишеналиев, да. Они собирали, хотели внедрить. Потом последнее, в общем,
Они сделали так, то, что сейчас, получается, кто в первый класс поступает, нулевой класс убрали, получается. Вот я когда учился в школе, 10 не знаю, классов как было, да? сейчас, я, соответственно, учился с 1 по 11, но 5, или 4 класс. 4 класс мы перепрыгивали. Получается, с 1 по 11, но 4 класс перепрыгивали. В итоге 10 лет в школе проводили. Да, да, да. 10 лет в школе Потом- проводили. Сейчас как? Сейчас По вот те, текущему. кто в прошлом году были в нулевом классе, они переходят на второй класс. Сейчас, которые поступают, если был бы нулевой, Да. то они поступают в первый класс. И эти дети, которые в прошлом году были в нулевом, стали вторым классом, они до 12 лет учатся. До 12 Да. класса учатся, А да. те, которые в прошлом году, например, были вторым классом и перешли на третий класс, они будут учиться 11 лет, получается. Правильно же я говорю, да? Да, вроде правильно, да. Да, Иногда смотри, сам тоже запутываюсь. сейчас получается так, что сейчас дети перепрыгивают. Вот Нет, они не- перепрыгнули, но те, которые приходят сейчас, сейчас, получается, раньше мы все шли в 7 лет в школу, теперь Сейчас 6 лет. 6 лет. 6 лет Лю- первый класс, да. Дети идут в Да. школу в первый класс Да. в 6 лет и учатся с 1 по 12 По класс, 12 не класс. перепрыгивая. Не перепрыгивая. Все верно. Не да. перепрыгивая. В итоге, получается, если по старой системе мы учились 10 лет, Вы учились. да, Мы, да, в 90-е уже учились те, кто... Ну, уже без прыжков, да? Да, по-моему, 84-й, да, последние 10 лет учились. 85-й уже 11 лет учились, да, или я вру? Вот я не знаю. Вот Вы я сами какого года? 82-го. Вы еще 82-го, поэтому вот я и говорю, я когда учился, я учился с 1 по 11, но перепрыгивал в 4. Потом уже убрали, да, уже дети учились 11 До лет. 11 класса. Я И не по- помню, какой И, по год. сути, сейчас тоже дети будут учиться 12 лет, но они идут на год раньше. В итоге Да. школу заканчивают в после 12 6 идут, класса. заканчивают 18 Да. лет школу заканчивают. Это плюс большой, потому что, по-моему, Казахстан тоже в прошлом году перешли, если я не ошибаюсь. Если я не Либо ошибаюсь. собираются перейти тоже Они на перешли, 12. по-моему, Да. если не ошибаюсь. Может, вру, можно в интернете или посмотреть. Но это почему хорошо? Потому что европейские, там, условно, американские вузы, они принимают после 12-летнего образования. И наши ученики в этом году умудрились на базе 11 класса поступить в эти вузы. Но это сложнее, да? Это именно, сложнее, именно это поэтому сложнее, да, это сложнее, Министерство да. образования переводит на Да, 12-летнее, это чтобы очень соответствовать спасибо, да. международной системе. Да, это спасибо, то, что они это начали внедрять. Многие не понимают, зачем это. Ну, это классно, хорошо, то, что они за рубеж могут поступать после 12. А то многие после 11 уезжали, например, в Америку, еще год учились, Да, да. 12 класс. Кто-то в Европу учится, год учится. Я, допустим, Вот. закончил 11 класс. Мгм. 11 класс я закончил и поехал учиться в Америку, в школу. Причем в Америку в школу, там тоже 12 лет, 12 классов. Меня взяли, я закончил 11 в Бишкеке, но в Америке меня посадили не в 12 класс даже, а в 11. В 11 класс меня посадили, да, и я должен был учиться 11 и 12, 11 класс, да. чтобы американскую школу закончить. Получается, смысл меняется только в том, что дети идут в школу в первый класс на год раньше. Да. На год раньше, но школу Нулевой заканчивается... становится первым, условно, если Да, так нулевой. более проще Становится первым, и, объяснить, получается, с нулевого... да. Раньше было летоисчисление с нулевого по 11, теперь с 1 по 12. Да. Получается, выпускники American European School 2025 года, которые закончили 11 класс, в 2025 году, они какого года рождения? Они, получается, 2007 года вроде, 2007 года Им рождения. 18 Они лет. закончили в этом году. И я хотел бы отметить, я много чего не запомнил, ну, можно я прочту, наверное. У нас было вот в этом году 23 ученика, из них кто поступили в какие университеты. Вот Южная Корея, Айбелина Болушпекова. И ты, по-моему, не все еще ответы получили. Бегимай Пазилдаева, Нуриза Уланбекова поступили в Solbrate International School of Business, один из ведущих бизнес-университетов Азии с международной аккредитацией. Второе — это Китай. Рафаэль Саганбаев поступил один из ведущих университетов Китая. Ждем. Потом Арстанбек Надиршах номинирован на полную государственную стипендию, а также на престижную стипендию Хунгарикум, охватывающую обучение, проживание и питание. Третье — Венгрия. Эдвардс Лоранч Университи, университет номер 1 в национальном рейтинге Венгрии. Будапешт University of Technology and Economics. Занимает второе место в национальном рейтинге. В 2 университета, получается. Потом Япония. Арстанбеков Надиршах стал обладателем 50% гранта International College of Даже в Liberal Японию поступили. Arts при Яманаши университете в Японии. Потом Эмирхан Эмильбеков поступил в Кейо University, один из 3 лучших университетов Японии, входящий в топ-200 университетов мира.
Он стал обладателем полной стипендии МЕКСТ, покрывающей все расходы, включая проживание и питание. Круто. И важно отметить, что Эмирхан поступил на базе 11 класса, несмотря на то, что в Японии университеты принимают студентов на базе 12-летнего образования. Да. Потом Канада. Поступили в университет в Торонто, в топ-1 университет Канады, входящий в топ-21 университетов мира, а также в университет в Бритиш Колумбия, второй по рейтингу университет Канады, входящий в топ-34 университета мира. Потом США это Джазель, извиняюсь, Уранкеева, стала обладателем полной стипендии университета в Northwestern University, 6-е место в рейтинге университетов США и 24-е место в мировом рейтинге. Также она прошла в Кейнхей University, это Корея, в Корейский университет. То есть. И, соответственно, то, что золотой сертификат тоже попали. Получается, из 23 учеников, это там чуть ли не половина. Половина, да. И попали еще в топ-50 по... В топ-50 по рейтингу по ОРТ, и плюс порядка половины выпускников поступили в зарубежные вузы. На грант, по проживанию, по гранту, круто. По-разному, да. Благодаря чему такой высокий Благодаря результат? подготовке, то, что мы помимо основного образования, помимо доп. Кружков, мы готовим их. То есть это отдельная команда преподавателей, соответственно, работать с ними, как правильно это все, как поступать, SAT сдавать, IELTS, TOEFL. Ну и вот вся программа у них прям поэтапно до 11 класса, и у них идет подготовка, получается. Потому что в школе как раз это очень интересный бизнес, где можно на самом деле очень много денег вложить, очень капиталоемкий, но это не гарантия результата. Не гарантия результата, потому что лучший результат — это вот как раз успехи ваших выпускников. Да. А вам здесь удалось, получается, относительно небольшими вложениями небольшим количеством учеников, да. Собрать очень крутую команду преподавателей, которая дает вот такие шикарные результаты. Потому что многие же ходят, например, кто в госшколу ходит, они ходят на какие-то курсы, оплачивают в размере $300 в месяц, чтобы их готовили в зарубежные вузы. $300 или 300, я не знаю, сколько долларов. Ну, некоторые контракты из 3-4 тысячи долларов, они после школы идут, какие-то курсы, какие-то подготовительные есть. Мы это все в одном. То есть, ну да, получается, даже больше тратишь, потому что все равно дополнительные курсы. Дополнительные курсы, там, $300 в месяц, в год это порядка... Да, почти 3-3,5 тысяч долларов. А они нам эти же деньги, кто со скидкой оплачивает, там в размере 3-4,5-4 тысячи оплачивает. Здесь входит трехразовое питание, кружки, основная база обучения и, соответственно, уже и вот эта подготовка, получается, все входит в стоимость, получается. Круто. Да. Круто. И еще IT, соответственно. Вот так вот, какие дальнейшие планы у American European School? Ну, мы хотим дальше же в регионах тоже открываться, в Бишкеке тоже еще дополнительно строить, потому что в этом году школа заполнится, мест с каждым годом все меньше и меньше получается. И, соответственно, дальше расширяться, строить новые школы, открыть колледж, бизнес и IT колледж хотим открыть. На следующий год в Буриса, если успеем. Вот. И, соответственно, в регионах тоже развивать школу, открывать. Вот сейчас ведем разные переговоры, строительство, потому что зданий нету. То есть, если посмотреть, в Бишкеке, даже в Аше, в Джалабаде, простых зданий, где можно было бы открыть школу, нету. То есть, либо они уже чем-то заняты, здания, уже приходится строить школу, да. Исходя из этого, я же говорю, мы готовы к партнерству разного вида зависимости. Можем, если даже нам построить, мы на аренде можем работать, либо в партнерстве, либо тоже можем помочь в плане консультации и, соответственно... основной запрос — это именно на поиск строительных компаний, с которыми можно коллабиться, партнериться, либо у которых есть обязательства по строительству социальных объектов и школьных, дошкольных. С ними партнериться, они строят, вы управляете, делитесь прибылью, либо просто они под вас строят, вы арендуете. Да, условно, на таких разных условиях можем мы работать, да. Потому что, ну, миссия такая, цель, как бы, не знаю, в каком году мы все-таки эту нехватку школ закроем, эту нехватку, потому что, ну, сами знаете, может, в Токмаке, Бишкеке сидят по трое, сидят. Каждый класс загружен, по 50-60 человек учатся. Школы переполнены, в 3 смены в некоторых школах учатся. А есть примерная статистика вот, среди всех учеников школ? Какой процент приходится на частные школы, какой процент приходится на Я, кстати, это не изучал, не смотрел, наверное. Ну, в целом,
Мы еще чем отличаемся? Мы даем гранты же. У нас 43 ученика учатся на гранте за разные скидки до 100%. То есть вот здесь выпускников есть грантники, которые 100% гранты учились, они показывают результаты. И каждый год мы фиксируем. Если он на следующий год плохо учится, мы грант убираем. То есть вот такая мотивация идет. Если Грант зависит от успеваемости. От успеваемости. Если в течение года хорошо учится, так и хорошо развивается, то мы грант оставляем. Если либо уменьшаем, либо наоборот, ну как-то так, да. То есть мы даем мотивацию ученикам, и, соответственно, у них тоже есть мотивация, то, что они могут родителям помочь, что они не будут нагружать их финансово и сами могут, соответственно, ну, как бы на гранте учиться, вот, исходя из этого. Это хорошая мотивация, она должна быть, потому что, я не знаю, это нужно. И многим частным тоже школам тоже хоть какие-то гранты давать. И таким образом социальный вклад тоже идет. То есть те, кто не могут себе позволить, потому что мы обязательно скидки даем с малоимущих семей, где родителей нету, мы даем большие скидки, где мать-одиночка, например, финансовые затруднения, где что как, там разные виды оплат делаем. Получается, сейчас вы набираете в первый класс шестилеток. Да, 6 лет. 2019 года в этом году. 2019 года. Первый класс поступает. Первый класс поступает. Да, первый класс. И сколько будет первых классов? Например, Kyrgyz American School в зависимости от набора. То есть один класс уже 100% есть. Если сейчас еще больше будет, то, соответственно, 2 класса, может даже 3 класса, в зависимости от набора. У нас в основном, как всегда, знаете, в Кыргызстане все в последний момент вспоминают школу, и в основном люди в августе записываются, вплоть до 10 сентября ходят. Там, а сейчас учебный год когда начинается? С 1 сентября? Да, с 1 сентября начинается. Ну и в зависимости, я могу ближе к августу сказать, сколько будет у нас классов, это будет намного проще. А сейчас у нас как бы American European School мало мест, в каждом классе, по-моему, по 2, 3, 4 места есть, по 2, 3, 4, и в каждом классе. Еще можно успеть Да, еще поступить. есть, по-моему, да, вот в каждом классе есть по 2, 3, 4 места, в основном уже до 10-15 августа уже классы закрываем, получается, да, потому что, ну, мест нету, как бы, да, исходя из этого. Круто. А вот была один раз попытка, да, по-моему, с 10 или с 15 сентября начинать учебный год? Это было в каком году? В 2021 году, по-моему, в связи с пандемией, или я не помню почему, решили сделать с 15 августа. Да, я не помню один причину. год даже так запускали, да? С 15 августа мы учились до 15 июня, то есть там на 15 дней. А там было много факторов, там, по-моему, и туристический сезон, и сельхозсезон, уборка вот я урожая. Точно не помню, но это, я могу было. сказать, мы как раз открылись в 2021 году очень поздно. У нас был филиал первый, который мы открывали, потом сюда же переехали. Правда, Кулатова, получается, и мы в августе только открылись. Был риск того, что мы не наберем, и, соответственно, очень сильно идем в минус. А в этой локации вы уже сколько работаете? В этой локации мы работаем, третий год этот год будет, третий год, да, это третий год будет, да, И год. сразу 3500 квадратных метров? Нет, мы в прошлом году дополнительный объект здесь сделали, актовый зал, еще дополнительная столовая, получается, еще кабинеты, получается, и вместе 2 здания, получается, 3250 квадратов, по-моему. А сейчас вот Kyrgyz American School, там сколько квадратов? Там 2000 квадратных метров, 2000 да, в среднем, да, около 2000 квадратных метров. Вот как раз хочу вопрос по цифрам спросить, как раз если на примере Kyrgyz American School, там 2000 квадратных метров. 2000 квадратных метров. В каком состоянии были? Тоже в аренде, правильно? Там, да, там получается, да, то же самое, получается, в аренде, совершенно случайно хозяин, то же самое, там вообще нетворкинг, я сидел в парилке в Альбатросе, приходит хозяин здания, говорит, Алмамбет Салович, как дела, помнишь меня, мы знакомились, я говорю, как вы, Байкей, он говорит, приходи, у меня там здание, говорит, что-то я хотел, не знаю, что-то, полиграфию, то, в общем, оно сейчас стоит, короче, есть желание реконструкцию сделать и школу открыть. У меня и там участок туда-сюда. В каком состоянии было здание? Ну, она вообще там, ее сделали под полиграфию, получается, там кабинеты, там 5 этажей. С ремонтом, без ремонта? С ремонтом. Ну, мне пришлось все убрать. Все убрать, полностью переделать. Какие были расходы? Я точно цифры не помню. Примерно. Какой порядок цифр на 2000 квадратов сколько уходит? Ну, я точно даже не помню, но тоже не могу сказать. Там надо посмотреть, потому что по цифрам я не смотрел еще конкретно. Там мы просто вливали. Ориентировочный, какой бюджет закладывается? Ну, я думаю, нормально, чтобы отремонтировать, реконструкцию в зависимости, какое здание, что есть ли отопление, нет ли отопления, электричество проведено или не проведено. Ну, в зависимости от таких вот факторов, ну, около 200-300 тысяч нужно будет от 150 до 300 тысяч на реконструкцию, чтобы все было там по стандартам, кухня и так далее, потому что у нас есть проверка санэпидемстанции, чтобы все соответствовало, пожарная безопасность, то есть вот это все моменты, чтобы мы получили соответствующие документы, это надо, ну, вкладываться, да, получается, плюс-минус. В зависимости от здания плюс-минус, да. И как-то так, именно на реконструкцию. Получается, на Kyrgyz American School уходит там
грубо там порядка 300 тысяч Ну, долларов. это на реконструкцию. Есть Да. уже закуп необходимой мебели, компьютера и так Это далее. без мебели, это только на... Да, это только на А вот ремонт. общий, если бюджет взять? Ну, грубо. я в среднем с 500 тысяч долларами можно на аренде открыть школу. То есть Ну, плюс-минус порядка полмиллиона. 2000 квадратов, да? Порядка- На 2000 квадратов эта школа будет на сколько учеников рассчитана? В зависимости от кабинетов, как они устроены, ну, плюс-минус до 400, ну, 380 учеников, чтобы не тесно было, было комфортно. где-то Грубо 380. 5 квадратов на ученика, да? Ну, Так, ну, плюс-минус, да, наверное. грубо, Там-то если еще брать, если коридоры 4, есть. да. Они, Ну, это все вместе. школа, да, потому что Все вместе. что минус, коридоры, они Ну да, не да. функционируют, да, и, соответственно, они тоже, как за квадрат, мы тоже платим в аренде, Мгм, да, мгм. и исходя из этого, как бы, да, такие Мгм. цифры выходят. Какая аренда у 2000 квадратных метров? Там, как бы договорились или что? Ну, в среднем, да. Или Ну, в как среднем договорились, да. около Если- средняя цена, в зависимости от объекта, от да, локации, как ты договоришься. Ну, Мгм. в среднем, ну, конечный ток у нас будет $10, я могу вот так сказать, да, за Мгм, квадратный мгм. метр. Плюс-минус. Каникулы какие-то дают за то, что Каникулы, да, реконструкция, я ремонт? не знаю, я с ним не переговаривал, можно Мгм. ли озвучивать это или нет. Ну, вначале у нас первые 2 года меньше, и, конечно, Потом итог, нарастает, да? да, нарастающий, да, у нас Мгм, выходит, мгм. да, около $10 получается. И грубая математика, то это порядка 400 учеников. На одного ученика 5 квадратных метров нужно закладывать, а Мгм. то и больше. Да. И там какая стоимость обучения будет? Такая Там же, как такая же здесь? стоимость, да, 4000 обучение, $600 получается питание. Ш- Трехразовое 600 питание, да. питания. В год. Мгм. Ну, это если считать $600, разделить на 9 9, месяцев и на там, 20 дней, да. это, по-моему, выходит, сколько там выходило, я не помню. Ну, там Ну, очень... Порядка $60. Давайте посчитаем. 4 доллара выходит где-то. Ну да, это 4 доллара за в день трехразовое на питание. Да. Я трехразовое даже могу питание. сейчас точно посчитать. Да-да-да, порядка Ну, 4 долларов. плюс-минус, да, то есть это... Мгм. Там в некоторых школах, по-моему, дороже питание, там Мгм. около 10 тысяч в месяц, это почти $1000, у Мгм. кого по-разному, да, то есть в зависимости. Ну, это... Продукты тоже дорожают, у нас раньше $500 было, потом 550 на Мгм, $50, мгм. и в этом году $600, получается, питание годовое сделали. И грубо получается 400 учеников по 4000, это 1 600 000. Да, условно. Порядка, если брать даже среднюю рентабельность там, любого бизнеса, порядка 15%, то это получается, в принципе, можно окупить даже за 2 года. Если полный бюджет брать, полный бюджет, то получается порядка Ну, если 3,5 лет. 500 000 вложения посчитать, да, условно, если да? 2,5 Плюс-минус, года. да, да, 2,5 да. года. Ну, окупаемость. зависимость от набора, видите, Мгм, есть, я же тоже знаю почти все Ну да, школы. вы там вначале сколько- меньше набираете, пока вас узнают, потом Да, чуть да, больше, да, да. больше, Зависимость больше. от набора. Если у нас набор вот маленький, ты полную загрузишься делаешь, то окупаемость очень долгая. Да. Мгм, мгм. И я замечаю, те, кто бизнесмены, которые там, ну, мультимиллионеры, можно сказать, я не знаю, у которых очень много денег, Да. они открывают школу, некоторые, не знаю, Мгм. может, ради социального вклада, конечно, это первое, ну, они не сильно, может, на наборе, ну, не всех школы полные, то есть я замечаю, да, разные школы, и названия, имена не буду говорить, но мы стараемся, потому что нам надо работать, нам надо покрывать расходы аренды, нам надо покрывать заработный платный фонд, это большая статья А расходов, вот зарплаты уходит. по оплате 4600, это разом оплачивается в 2 этапа, либо каждый месяц? У нас Как разные идет скидки оплата? есть. Я сейчас, в зависимости от тестирования, как они Мгм. сдадут, могут получить разные скидки на тестирование, в зависимости от оплаты. То есть мы сезонные делаем скидки. Вот то, что сейчас Kyrgyz American School, там тоже энные скидки есть. Но я сейчас озвучивать не буду, потому что это видео будут смотреть, наверное, в Но можно течение года. платить и помесячно. Можно и платить и помесячно. То есть Помесячно. наперед, если наперед оплачиваешь, энная Да, скидка. какая-то скидка. Там Если... делишь, то энная скидка да. есть. Если ежемесячно, то все равно тоже энная скидка. Ну, рекомендую всем пройти тестирование. Если ребенок хорошо знает, хорошо тесты сдал, мы даем хорошие скидки до 100% получается. Исходя из этого, и родителям легче. Мы тоже заполняем намного легче, потому что многие школы, например, скидки не делают, акции не делают, не дают сильную возможность получить скидку на основании тестов. Ну и у них и меньше учеников. То есть, если, ну, реально так сказать, честно, то, что мы даем такую возможность, у нас и, соответственно, школа быстрее наполняется. То есть в этом плане. Соответственно, чек, конечно, средний чек намного меньше уходит, но зато мы так быстрее масштабируемся. Я хочу пример рассказать. В Вьетнаме есть мне Есен Джуманова, знаете, Да, Дода хорошо Пицца, знаю, да. управляющий, тоже друг мой, и он рассказывает хороший этот опыт одного из, они в Вьетнаме тоже открывали. И он говорит там про человека, который открыл 50 школ в Вьетнаме. Как они масштабировались, и я тоже посмотрел, вдохновился, и хотим тоже 50 школ
За сколько лет мы откроем, не знаем. Ну, пока я молодой, в принципе, я не знаю, за 40 лет, условно, активной жизни, плюс-минус, может, такое количество в Кыргызстане откроем. Соответственно, как мне это, ну, моя миссия, хоть я и где-то политически тоже, мне всегда говорят, может, ты хотят политиком будешь. Я говорю, нет, у меня своя задача, миссия в этом направлении, какой-то результат покажу, я буду доволен сам, Всевышний будет, мне кажется, доволен мною, то, что я в образовательной сфере, это халяльный бизнес, это развитие, это помощь многим родителям и детям, то, что поступать, получать образование, насчет образования, и, соответственно, личность растет. И у каждого человека финансово хороший достаток, если ты много опыта и финансово, ну, в этом плане, то есть я все-таки миссия, мечта, то, что много школ открыть, и колледжей, и университетов, разных типов, ну, как-то так вот в целом. Алмазбек, скажи, пожалуйста, вот в открытии ресторана есть две ключевые фигуры. Самые важные — это очень крутой шеф-повар и крутой управляющий. Если с этим все сошлось, то гораздо больше шансов, чтобы ресторан будет успешный. В открытии школы кто самый важный из персонала? Ну, конечно, это директор школы, преподаватели. Но на самом деле здесь цепочка у нас идет. Здесь все важны, начиная от техничек. Если где-то все-таки грязно в туалет, где-то что-то не помыли, это минус, это хейт. Почему с туалета? Был момент, помню, мы в прошлом году, не буду компанию называть, клининговая компания, мы с ними заключили договор, начало сентября, они не выходят. У нас хаос здесь. Считайте, столько детей, сколько они раз в туалет ходят, все грязно, салфетки, вот это все остальное. Потом мы, ну, как бы условно, вот такие факторы, они могут повлиять на имидж школы, там, грязные туалеты и так далее. От техничек зависит, там, от охраны, безопасность зависит. У нас везде камеры, в каждом кабинете, везде на улице, везде камеры. От охраны зависит безопасность. Какой охранник, мы смотрим полностью, справка с МВД, не судим, полностью прошлое, психологические, медицинскую справку требуем. И, соответственно, это безопасность, потому что здесь, например, приезжает же транспортная компания, они смотрят, чтобы дети не вышли, начальник классов, сели в маршрутку обязательно, уехали или нет. Был случай, могу рассказать, очень такой стрессовый для меня. В это на правду Акулатова, первый год работы. Получается, если это родитель не увидит, он, наверное, улыбнется. Как получилось? Получается, мы взяли, ну, был менеджер, получается, она, получается, ну, в общем, ребенок нулевого класса сел не в ту маршрутку, не в тот транспорт. Потом она... не в тот развоз, получается. Не в тот развоз сел, получается. И она говорит, я не знаю, где она. Начинает панику, ко мне подходит. Я говорю, как не знаете? Вроде бы выходила, а ее здесь нету. Охрана говорит, мы никого не выпускали. Где она могла пропасть? Мы везде смотрим по всем кабинетам. Нету. Ну как нету? Я паника. Ну это такая гиперответственность школу открыть. Я начинаю всем маршрутникам, может, там кто-то туда сел, звоню, родитель уже пришел, где моя дочка? Я говорю, байки, говорю, я извиняюсь, говорю, я полностью, хоть меня бейте, хоть ударьте, я ничего вам не скажу, я прекрасно понимаю, как родитель, на вашем месте я бы пришел бы, может, с апалахом кому-нибудь дал бы, ну, извиняюсь, образно говорю, да, то есть не буду я никого бить, условно говорю, ну, то есть это стресс же, если где-то у ребенка, ты не знаешь, ты можешь, ну, какие-то плохие последствия могут быть. Я такой, байки, сейчас дайте мне, пожалуйста, 10-15 минут, я обещаю вам, я найду вашего ребенка. И просто она села в другой транспорт, потом находим, я транспортной компании, вы звоните, все ли там, потом звонит один водитель, да, нам, оказывается, не тот ребенок сел. Это начало года, там кипиш бывает до 10 сентября, пока все освоятся, в какой транспорт садится. И вот я выезжаю на машине, родителя посадил на эту маршрутку, и дочку берем, и такой, дико извиняюсь, он говорит, он понял, говорит, я вас это понимаю, вы не виноваты, просто, наверное, оплошность менеджера, который неправильно не уследил, куда ли сел. Ну, это в начале года вот такой момент был. И, соответственно, видите, от чего зависит, как вот, то есть это каждый в команде у нас человек, особенно преподаватели, руководство, они все важны, чтобы был порядок, дисциплина, было чисто, особенно столовой, чтобы было все чисто, аккуратно, вовремя подавали еду, чтобы она не холодная была, там, первая, вторая, вот, то есть очень много факторов, где надо сидеть, и, соответственно, чтобы было все на хорошем, высоком уровне. И вот такой вот казус был. Я сильный стресс, мне было очень страшно, потому что чужой ребенок. Ну, конечно, дети маленькие, ответственность высокая. И мы часто заходим в операционку, то есть многие, может, школы открывают, бизнесмены дают управление директору, но надо понимать то, что наемный сотрудник, в плане какого наемный сотрудник? Ну, директор школы, в зависимости какой руководитель. Я хочу поблагодарить там все наше руководство,
всех помощников директора и всех, то, что они все справляются, всем большое спасибо. Вот. И вот эти все факторы, они влияют на общую погоду картины, да, получается. А мы все-таки смотрим полностью на забиваемость, тоже маркетинг. Я все-таки, наверное, как говорится, тяжело найти хороших маркетологов, надо самим становиться. То есть, исходя из этого, больше работы мы с мая месяца до сентября, соответственно, полностью каждый день в школе, реконструкция, ремонт, там где-то косметику сделать, что-то улучшить, там мебель новую заказать. В этом плане, да, как бы, ну, полностью стратегический план. То есть я все-таки сейчас стратегически, где что, новую школу, открыть филиалы. И благодаря команде я уже меньше чуть захожу в операционку, ну, ежедневные отчеты получаешь от каждого отдела и так далее. И спокойно работать, здесь хорошую команду наберешь. И всем еще раз благодарю всю нашу команду American European School, Айтиран Джалабади, инновационный колледж IT и бизнеса, Кыргыз American School команда. Всех хочу поблагодарить и всем спасибо сказать, то, что делаете большой вклад в образование Кыргызской Республики. Могу так сказать, да. Мы делали пример, то, что в Казахстане, да, известный психолог открывал школу, известный детский психолог, и это был такой неудачный запуск. Есть ли примеры, где в Кыргызстане были открыты частные школы, но по каким-то причинам пришлось закрыться? Я знаю то, что одна школа закрылась, не знаю по каким причинам, но там финансировались арабским фондом. Это находилась школа Новопокровки. Школа Новопокровки. Оттуда нам дети просто поступали. Я хотел узнать, они говорят, школа закрылась, и мы ищем другую школу. Ну, там финансировалось это, по-моему, арабским фондом, и я не знаю, по каким причинам эта школа закрылась. Мне кажется, там что-то другое. Не от того, что там было, не знаю, вот по каким причинам, ну, то, что я слышал. А так вроде бы я не видел, не слышал, чтобы в Бишкеке какая-то школа закрылась. Только школа открывается. Как бы все, наверное, расширяются потихоньку, потому что, ну, если честно сказать, нехватка идет на общем государственном уровне школ, и загруженность очень большая. То есть в Бишкеке особенно, то есть, и я хочу подметить, почему все-таки мы Кыргыз American School вторую школу открыли, потому что в Бишкеке, ну, ладно, в регионе на кыргызском разговаривают, на улице и так далее с родителями. Но заметьте, в Бишкеке родители сами разговаривают дома на бытовом русском языке, ребенок в садике или где-то в школе на русском языке. И самую, что я суть понял, почему мы... Это, конечно, тяжело изменить, но когда заходишь на урок кыргызского языка, возьмем любую государственную школу. Например, я учился 9 класс, последний я учился в Такмаке, в Такмаке учился, в микрорайоне, в Такмаке, в первом микрорайоне, 9-я школа. Вторую четверть я переехал в 63-ю школу, в 11-м микрорайоне заканчивал. Когда мы приходили, условно говорю, на кыргызский язык, например, преподаватель разговаривает на кыргызском языке. А мои одноклассники, например, ну, русские были, кыргызы русскоязычные, многие не понимают. И если бы, я так иногда думаю, преподаватели кыргызского языка объясняли бы, как и на английском языке, если мы проходим на английский язык, нам же на beginner уровне на русском переводишь, это яблоко, Apple, например. А на кыргызском языке разговаривают только на кыргызском преподавателе. Ну и, соответственно, английский, если мы придем, будет с нами на английском разговаривать, мы же ничего не поймем же. Будем глазами хлопать, типа, что ты сказал, типа. То есть и в этом плане мы хотим больше акцент делать, чтобы объясняли элементарно те, кто кыргызский язык не понимают, дети особенно, чтобы им переводили, объясняли нормально, более-менее с переводом, потому что, ну, многие просто год сидят. Я вот сотрудника взял тоже на 2000 года, что ли, ей 24 года, она не знает кыргызский язык. Мы, например, собеседование проводим, она рядом сидит, она не знает кыргызский язык, она не понимает. То есть, говорю, почему? Говорит, ну вот так, я раньше не понимала, потому что, ну, я дома на русском, на улице на русском. В итоге, ну, взрослый человек, по факту, ну, не знает на кыргызском языке разговаривать. Но это большая проблема. Да, и ваша миссия, ваша задача больше изучения и мы хотим больше языка школ тоже с этим уклоном открыть, потому что в Казахстане они хороший вклад сделали, государство тоже хорошо финансирует это. Там у них, ну, популярно казахский язык знать. И нам надо, я думаю, как-то в течение 10 лет делать мотивацию, чтобы мы тоже мотивировать людей разговаривать на кыргызском языке. Придумать эту хорошую мотивацию для детей особенно, потому что у нас работа, бизнес, все на русском языке. Ну, это государственный язык тоже, как бы, да, у нас же русский официальный. Язык. Официальный, да. Государственный кыргызский, официальный русский. Да, официальный, да. Ну, было бы хорошо, если бы... То есть мой сын, возьму меня одного, чтобы мой сын тоже на бытовом уровне, чтобы разговаривал на кыргызском, потому что он меня не понимает. Не то, что он родился там, или у него американское гражданство и так далее, а то, что, ну, среда обитания, да, можно так сказать. Потому что, да, либо русская школа, либо кыргызская. Если дети кыргызский плохо знают, то с русским потом могут не успевать в кыргызской школе, а здесь как раз это нечто среднее, да? Мы еще хотим... Для детей русскоязычных, но они хотят очень хорошо кыргызский знать, поэтому такой большой упор будет в Кыргыз American School. Да, каждый день дополнительно, помимо основных предметов, еще кыргызский язык. И еще внедрять... Классно. Как-то их
не то, что в плане игр. Альчики мы хотим внедрять, Бешташ, разные игры, национальные игры хотим внедрять, чтобы особенно дети начальных классов, вот они же не прошли же, они сейчас не могут это пройти, а мы хотим, как и мы раньше играли, альчики и так далее, все эти наши национальные игры, как бы получается, чтобы внедрять в плане кружка, получается. Супер. Да. Чтобы Kyrgyz American School взяло самое лучшее из кыргызского образования и из американского. Из американского образования. То есть, потому что, все-таки американское образование считается, типа, хорошим и так далее, чтобы поступать, бизнес делать и так далее, наука и так далее. Ну, и чтобы они не забывали о своих корнях, о национальном духе и так далее, чтобы был хороший баланс. Алманбет, спасибо большое. Такая классная история, очень динамичная, там, начиная от минусов в бизнесе, работы плиточником, заканчивая просто развитием крутых школ в Кыргызстане. Желаю больших успехов, чтобы American European School и Kyrgyz American School просто постоянно развивались. Самое главное, чтобы ученики добивались самых высоких результатов во время учебы. У нас по традиции какой-то презент, подарок для всех наших зрителей. Спасибо большое. Ну, я думаю, мы, наверное, сделаем так. Мы дадим, наверное, возможность, может, кто-то хочет отдать тоже ребенка в частную школу, дадим возможность получить 35% скидку 3 людям, которые напишут хороший комментарий на тему, почему важна роль образования, очень важна, то есть роль образования в жизни человека, особенно детей и так далее. То есть почему это очень важно быть образованными, получить хорошее образование. И на 3 хороших таких комментария, наверное, как это выберем. Да, ты выберешь. Так что все зрители, если хотите получить 35% скидку в European American School и Kyrgyz American School, да? В обе? Я тогда вот так сделаю, чтобы было справедливо. 4 скидки сделаю. 2 в American European School и 2 в Kyrgyz American School. Потому что одна локация здесь, она Горькая, Достоевская, вторая возле Ауца. Отлично. Да, кому-то там ближе будет. И пишите комментарии, насколько важно образование в жизни. И за лучший комментарий Алманбет выберет 4 комментария, и будет возможность учиться, получать знания с 35% скидкой. Да, это будет скидка длиться до 11 класса. Мы оставим эту скидку до 11 класса. Ничего себе. Соответственно, если это первый класс, то это скидка на 12 лет. Ну, если только там, может быть, из-за питания повысим, может быть... Там я не буду прям, чтобы было справедливо. Может быть, это вообще, это слишком круто. Я думал, только на год. Нет, не на год, мы дадим возможность, да, потому что, Очень щедрое предложение, так что постарайтесь написать очень хороший содержательный комментарий про роль образования в жизни. Спасибо. Спасибо вам за приглашение. Очень было круто. Спасибо вашей команде. Взаимно. Успехов. Спасибо.